Вот это э, уже традиция есть такая. Я все время стараюсь подарить фотографию в других странах, если ситуация то складывается, не ну, то что там налево-направо, но где, там чего-то у нее покупали, разговаривали, или на память, снимок сколько воды, а снимок из Швеции. Вот. Ну, то есть я старался на контрасте. она живет в пустыне и подарил много воды. И вот буквально неделю назад э, моя знакомая была в Индии, вот это уже то, что отзывается назад, была в Индии, говорит, был, ну, ездила по духовным центрам, купалась в ванге. А потом на обратном пути решила купить сувениры. Она ну, нас есть там такое место известное, миллиард триста индусов живут в Индии. Миллиард триста. Пошла, там, выбрала палатку какую-то, начала покупать. И, когда она торгуется с ним, индус спрашивает, говорит, а вы откуда? Она говорит, тут не Стоп, У меня есть фотограф подарил мне снимок. И несет снимок, где написано «Привет президент из суд, вот это Она меня знает, говорит, я отпешила. Говорит, ну, это же надо в Индии, это огромный среди миллиард триста найти мою фотографию и подарить. Если бы ну, я 20 подарил, ну не миллиард триста дарил. Ну, такой, такое. да. дают ощущение, что вы делаете, снимаете эм, лицо, пейзаж. Это как вдохновение? Ну, Или все-таки есть, есть если то Для меня больше всего нравится вот эти мои снимки. А вот. вот, вот люди, Там, есть, где люди. Там люди. -то. то есть однозначно. Но Стоунхедж тут по-другому не снимешь. Надо снимать то, что ну, есть. Ну, все а это. других ваших коллекциях? Ну, в основном ли человек. То, человек то, что, то, что трудно снять. Трудно снять вот это легче. Вот пейзаж и э, ну а да, здесь статика, там да, динамика. Статика. Вот сам поймай по настроение. Во-первых, подними фотоаппарат. Это что же тоже мужество, когда ты да. видишь, вот мы все фотографируем, правильно? Вот хочется сфотографировать дядю или там тетю, а страшно, как что они подумают, правильно? Это то, что останавливает. Вот для фотографа важно переступить вот эту грань. Вот. поэтому я думаю, кто-то следующий поедет в по Пальмиру, найдет мою мою снимок. Ну, вот. <свят> Норвегия очень удивительная страна. Вот то, что там есть снимки фьорды, это, э, ну, скажем, из той череды стран. Норвегию надо ставить отдельно. Она, она как и Индия, как Франция, то что сильно запоминается и но явно тянет назад. А есть, короче, которые принадлежат только одной стороне. Фото одной стороны. Или вы все-таки изучаете? Это сделать можно, это не тяжело. Но вот этот соблазн или одну сторону показывать, или все-таки показать всего, понемножку поделиться, правда? Да, если для то для то есть, Я могу Норвегии сделать. Это не да? сложно, то есть даже еще проще. Выходишь вот на одну тему. Но... Ну, это возможно. А вот по одной стороны.

Это... это ваша э... э... знаю... ответ, это еще очень старый, что вам да, сейчас умалку идет в бедно. Но только черно-белый был, это дореволюционная, а у меня идет уездный город Куба. Это на клубом меня делала, а делает нашим клубы. клубом, который тоже участвовал. Это выставка, заключенная тумалки в 97-го а как был, э, мусор, или ваше значит, значит, простого ответа. Нет. Я считаю, обязательно должна присутствовать черно белая Некоторые вещи, но их не так много, которые просят за черно-белые. И даже формируя экспозицию, все равно надо черно-белые. Я трохи все-таки поставил в черно Видите, хотя бы процентов 10 надо давать черно-белого добавить. Ну, вот, например, на 30 вот хотя бы парочку надо черно-белых поставить. Во-первых, это и ностальгия, это, ну, и более художественный снимок черно-белый получается. Вот. И рецепт, да.